Всем привет! И в этом видео я покажу, как связать вот такой топ крючком. Ничего страшного, что ролик выходит в сентябре. Сделаем топ на следующее лето. Ну или может быть у кого-то осенью очень тепло и еще есть время поносить топ. Лучше уж поздно, чем никогда. Кстати, не забудьте подписаться на канал, чтобы не пропустить новые мастер-классы по вязанию и не только. Для этой работы нам понадобится крючок на 4 мм, пряжа любого цвета, которая подходит для крючков 4 мм, измерительная лента, благодаря которой мы будем замерять наше тело, и ножницы, конечно же. Начнем с измерения груди. Берем ленту и измерять будем той стороной, на которой самые большие цифры. То есть сторона с маленькими циферками, нам нужна будет другая сторона с большими. Обхватываем лентой грудь и замеряем в самой широкой ее части. Там, где остановился металлический кончик ленты, такого размера ваша грудь. Запишите это значение куда-нибудь, чтобы его не потерять и не забыть. У меня это 32 сантиметра. Теперь замеряем высоту груди. Советую начинать от линии сгиба плеча. Вот примерно по такой уровень. Прикладываем примерно параллельно ей ленту и замеряем высоту груди. Я беру число, которое остановилось чуть ниже груди. У меня получилось 5,5 сантиметров. Также запишите это значение. Теперь проведем расчеты. От обхвата груди нужно отнять 12. Не спрашивайте зачем, просто это нужно сделать. У меня обхват 32, минус 12 получается 20. Это будет окончательная цифра обхвата нашей груди. И также берем второе число, то есть высоту груди, которую мы получили после замеров, и отнимаем от нее 1 сантиметр. У меня было 5,5 сантиметров, минус 1 будет 4,5. Это будет окончательная высота топа. Запишите куда-нибудь эти значения, они нам очень пригодятся в будущем. А пока берем пряжу и крючок и делаем начальную закрепительную петлю. Делаем на пальцах своеобразную букву X. С другой стороны получились две параллельные линии. Заводим крючок под одну из них, захватываем другую нить и протягиваем ее. Убираем пальцы и затягиваем. Теперь просто накидываем нить и протягиваем ее через петлю на крючке. Так вяжется воздушная петля. Смотрите, тут нужно сделать столько воздушных петель, сколько сантиметров у вас получилось после расчетов в обхвате груди. У меня это 20 сантиметров, и я сделала примерно 108 петель. Сейчас я покажу, как измерить длину вашей цепочки. Берем ленту и поворачиваем ее большими цифрами кверху. Прикладываем к ней нашу цепочку, и если длины цепочки не хватает до нужной вам длины, например, до 20 сантиметров, то сделайте еще побольше петель. Если цепочка получилась слишком длинной, то распустите ненужные петли до той длины, которая вам необходима. В общем, длина цепочки должна совпадать с той цифрой, которая у вас получилась после расчетов в обхвате груди, напоминаю. Когда связали все петли, делаем еще одну дополнительную петлю, это будет петля подъема. И теперь пропускаем только что связанную петельку и во вторую будем делать столбик. Накидываем нить на крючок, заводим его во вторую петлю, захватываем нить и протягиваем ее. Снова накидываем нить и протягиваем ее через все петли на крючке. Так вяжется полустолбик с накидом. Все следующие ряды мы будем вязать исключительно такими столбиками. Переходим на следующую петлю и также вяжем в ней полустолбик с накидом. В каждой петле мы должны связать по одному полустолбику с накидом до конца ряда. Делаем последний столбик в ряду. Вяжем 2 воздушные петли. Разворачиваем работу и снова вяжем полустолбики с накидом до конца ряда.
В конце каждого ряда мы обязательно делаем 2 воздушные петли. Это наши петли подъема, без них никуда. Вообще все следующее вязание будет состоять из вязания рядов из столбиков. Мне нужно столько рядов, чтобы они дошли до отметки 4,5, то есть до высоты моей груди после вычета 1 сантиметра. У меня получилось 13 рядов. Вы ориентируйтесь на свои размеры и постоянно замеряйте высоту топа, чтобы не сделать лишние ряды или наоборот не довязать работу. Очень хорошо ориентироваться именно на ленту. То есть вы связали несколько рядов, посмотрели, хватает ли вам и сколько можно еще рядов сделать, чтобы дойти до той или иной цифры. Поэтому не убирайте далеко свою ленту и постоянно замеряйте, чтобы не ошибиться. Когда связали все ряды, нужно примерить работу и отметить, где будут крепиться лямки. Поэтому для стяжки на спине я сделаю цепочку примерно из 150 петель, чтобы просто посмотреть, как будет выглядеть топ. Эта цепочка лишь для чернового варианта, поэтому сильно над ней не заморачивайтесь и можете сделать ее из любой пряжи. Вот такая цепочка получилась. Я отстригла ее от основной пряжи, чтобы просто было удобнее. Петельку, на которой мы остановились, я вытягиваю, чтобы там ничего не разошлось, но нить не обстригаю, мы еще будем тут вязать. Теперь вот так складываем работу, берем нашу цепочку и крючок, вдеваем его в правый верхний угол, без разницы как, это сейчас не важно, захватываем цепочку и протягиваем ее. Делаем все то же самое и с другой стороны. Далее вдеваем крючок примерно в середину левой стороны и захватываем правую нить. Захватываем и протягиваем. С другой стороны делаем все то же самое. Это напоминает мне немного узор на шнурках, то есть эта цепочка должна стягивать топ, и благодаря этому мы сможем его надеть. И продеваем цепь в нижние уголки. Теперь можно примерить то, что у нас получилось. Примерно как-то так он пока что выглядит. Сейчас нам нужно, чтобы промежуток с цепочкой был примерно на середине спины. И сейчас мы будем отмечать, где у нас будут находиться лямки. Я ориентируюсь на лямки своего топа, они хорошо подходят для этого. Буду отмечать петли параллельно им. Вы можете надеть бюстгальтер, чтобы посмотреть, где находятся лямки. Берем любые скрепки, булавки или маркеры для вязания, вот что у вас найдется, и помечаем столбики, которые находятся напротив наших лямок. Отметили с одной стороны, переходим на другую сторону и также помечаем столбик. Я беру столбики, которые находятся не слишком близко к подмышке и не слишком близко к груди. Это вот что-то среднее. Снимаем топ и продолжаем вязание. Берем крючок и вдеваем его в петлю, на которой мы закончили вязать ряды. Делаем одну воздушную петлю, заводим крючок в петлю, захватываем нить и протягиваем. Накидываем нить и протягиваем через все петли на крючке. Так вяжется столбик без накида. Идем в следующую петлю и вяжем такой же столбик. Вон там вдалеке у меня виднеется маркер. Мы должны довязать прямо до него такими столбиками. Просто вяжем столбики без накида до маркера и все, больше ничего пока что делать не надо. Когда довязали до маркера, снимаем его и в это же место вяжем столбик без накида. И сейчас будем делать воздушные петли. Просто делаем петли вверх,
Ничего страшного, мы потом вернемся к вязанию топа, все хорошо. Сделайте примерно 200 воздушных петель, вам этого точно должно хватить, если у вас такое же телосложение, как у меня. Я сделала зачем-то 300 воздушных петель, но когда я доделала работу и увидела, как все это смотрится, то, в общем, очень длинные лямки получились, и они некрасиво свисали. Поэтому сделайте 200-250, вам этого точно хватит. Если у вас больший охват груди, сделайте чуть больше воздушных петель, но не слишком много, не надо очень много делать. Главное, считайте, сколько вы сделали петель. Эта цифра нам понадобится для вязания второй лямки. Когда связали все петли, заводим крючок в ближайшую петлю и делаем столбик без накида. Сейчас мы пойдем в обратную сторону, то есть придем снова к топу. Наша задача сейчас это связать в каждой петле по одному столбику без накида. Просто идем по всей этой цепочке и вяжем столбики. Да, это может показаться нудным, ну а что поделать? Можете посмотреть пока что в это время сериальчик или аниме, или послушать музыку, зато в конце у вас получится очень классный топ. Вот я уже довязываю всю цепочку, делаю последний столбик. И сейчас нам нужно сделать столбик без накида в петлю, где у нас был маркер, куда мы вначале связали столбик без накида. Переходим на следующую петлю и вяжем столбик без накида. Сейчас нам нужно снова дойти до маркера, провязав в каждой петле по одному столбику без накида. Довязав до маркера, снимаем его и на этом месте вяжем столбик без накида. И начинаем вязать воздушные петли. Мы делаем абсолютно все то же самое, что и делали до этого. Воздушные петли, потом обратно возвращаемся столбиками без накида. Главное, сделайте столько воздушных петель, сколько сделали в прошлой лямке. Если ошиблись на плюс-минус 1-2 столбика, ничего страшного. Тут я уже провязала столбики без накида по всей цепочке и подхожу к ее концу. Провязываю столбик без накида в петлю, где был маркер и где был связан первый столбик без накида, и продолжаю вязать столбики без накида до конца этой стороны. Вот так примерно все выглядит. Мы связали верхнюю часть. Сейчас будем обвязывать топ по бокам и снизу. Когда дошли до угла, находим промежуток между краем и последним столбиком. И в этот промежуток вяжем 3 полустолбика с накидом. Первый столбик. Второй столбик. Третий столбик. И сейчас мы пойдем по краю топа. Тут нет четких правил, куда делать столбики. Я просто на глаз нахожу более-менее какие-то петли и делаю в них столбики. Просто делайте столбики там, где вам удобно и где может продеться крючок.
Когда дошли до угла, также в крайнем промежутке делаем 3 полустолбика с накидом. Теперь будем обвязывать нижнюю часть топа. Также будем вязать в каждой петле по одному полустолбику с накидом. Тут все просто. Когда дошли до уголка, вяжем 3 полустолбика в промежутке. Продолжаем вязать полустолбики с накидом, но уже по боковой стороне топа. Я думаю, вы уже давно поняли всю логику вязания этого топа, поэтому долго не буду здесь задерживаться. Довязав последнюю боковую часть, делаем в последней петле этой стороны 3 полустолбика с накидом. И делаем соединительную петлю в первый столбик, который мы вязали в самом начале, когда начинали обвязывать топ и делать лямки. Вытягиваем нить и обстригаем. Хвостик я прячу в работе. Просто в рандомных местах продеваю крючок и захватываю нить. Лишнее обстригаю. И финальное – это продеть лямки через топ. Мы уже подобным с вами занимались, поэтому это не должно вызвать у вас каких-то затруднений. Берем правую лямку и вдеваем ее в левый угол. Теперь стараемся делать все ровно и симметрично, потому что это уже будет готовая работа. Ищем середину у правой стороны и через нее продеваем лямку. Тут я что-то еще ненужное обрезаю, хвостик какой-то, не обращайте внимания, в общем. Возвращаемся на левую сторону и вдеваем ленту в самый край нижнего угла. Слева лямкой проделаем все те же самые манипуляции. И наш топ готов. Спасибо большое, что досмотрели ролик до конца. Можете поставить лайк, если вам понравилось это видео. Подпишитесь на канал, чтобы не потерять мои туториалы на этом огромном видеохостинге. Также можете подписаться на мои соцсети, если я вам интересна как личность. Все ссылки внизу под видео. Не забывайте, что вы самые лучшие. Спасибо вам большое. Пока.